Мы в гостях у нашего хорошего друга Розы Пателяховой. Сегодня готовим плов. Я так понимаю, что это ваш авторский плов. Вы будете его готовить из цельного риса, что не слишком часто используется в плове. Для меня это вообще как бы открытие какое-то. Я, честное слово, никогда не готовил с цельного риса. Вот, мне будет очень интересно посмотреть, что получится. Вы хотели бы что-то рассказать? Здравствуйте, мои дорогие. Да, я сегодня хочу показать, как я это готовлю. Это мой плов, это мой рецепт, это мое меню. И очень многим нравится, как я готовлю. Он получается в результате еще плюс и еще красивый. Ну, здорово, на самом деле. Это не первое блюдо, что мы с вами готовим. Безусловно. Да, и я надеюсь, что вам понравится. Я буду стараться. Ну, буду стараться учиться и смотреть. Ну что, начнем что-то делать? Да, вы сказали, что это цельный рис. Я готовлю сегодня только с цельным рисом. Это басмати цельный. Ну, интересно будет попробовать. Давайте начнем готовить. Давайте. Все, как положено. Обжарили чуть-чуть. Так, обжарили курдюк, выкипели масло. Да, шкварки снимаем. Окей. И можно их есть с лучком. Так, и что мы теперь делаем с этим жиром? Мы сюда немножко добавляем масло кунжутное, чтобы было правильное количество для всех ингредиентов. Ну правильно, потому что действительно как бы для этого казана и количество риса действительно недостаточно. Да, риса и мяса и так далее, и моркови. Сейчас вот у нас кунжутное масло. Ну, в конце концов, понятно, что у нас здесь где-то будет то самое количество, где-то грамм 200, столько, сколько нам надо. То есть, как бы это смесь кунжутного масла и бараньего жира, да? Да. У меня есть канола. То есть, как бы 3 масла, да? Да, 3 сорта масла, 3 вида масла. Да. То есть, с ароматизацией мы закончили, или еще что-то вы кидаете туда? Если это должно делать так. 3-4. Я потом же все равно вытащу, выброшу. Одну минуточку, мы что, бирьяни делаем сегодня индийский? Нет, конечно. Нет? Нет. Не, на самом деле я прошу прощения, я как бы влез не туда, куда я хотел. Почему? Все так, нормально. Мы ограничиваемся сейчас лаврушкой и мясом. И мясом. И достаточно. Понятно. Рожка, а немного мяса на этот казан? Посмотрим. Да, оно же будет вкуснее. Чем больше мяса, тем вкуснее. Хорошо. Понятно. Ну, в данный момент у нас тут казан-кебаб готовится. Да. Сенечка, мы вдвоем будем резать морковку? Нет проблем никаких. Да. Вы уже закрыли там? Что? Оно пожарилось? Нет, конечно. Нет? Нет, конечно, ее надо переворачивать. Давайте. Так, ну. Оно немножко с этой стороны пожарилось, теперь с этой стороны пожарится. Ну, понятно. То есть вы хотите... Все ясно. Да. Корочка красиво. Да. Сенечка, шкварки. Берите шкварки. Да, спасибо, спасибо. Барашка Джан, баклажан, какой ты хороший. У меня дома есть и сейчас на тебе похожий. Понял? Я убавила огонь и закрываю крышкой. Пусть она немножко томится. Мы промыли морковку хорошенечко. Я почистила ее. Теперь я ее буду нарезать. Я все. Секунду. Завтра праздник, знаете какой? У бухарских. Они делают, называется хотони. Это у меня, когда дядя был жив, он был хазан в синагоге. И он собирал людей, накрывал столы, покупал все, что надо. Они готовили вкусный плов. Человек 40-50 собирались, все, кто хочет.
Кого он знал, не знал, все могли, любые люди могли прийти, прям на улице накрывался стол, и готовили плов, и все, что нужно к плову, салаты и так далее, и накрывался стол. Наши бухарские это делали раньше. Я не знаю, кто завтра будет делать. Но это такой день, когда... Это Симхат Тора так? Это в честь Симхат Тора. Симхат Утром Тора. накрывается, да, часиков 11-12, то есть к обеду, ближе к обеду. А, мясо выходит? Да. Мы снимаем мясо, убираем. Понятно. Да. Мы потом мясо переложим на подушечку. Понятно. Да. Лаврушки мы сейчас Вы выбросим. знаете, бухари так готовят плов. Да, это точно. Не, правда. Да, я видела. Оши софит? Да. Что-то Я видела. похожее где-то так, отдаленно. Осторожно. Мгм. Так, теперь я должна снизу положить морковку. То есть сначала Вот. морковь? Да, А я огонь не бросаю увеличивается морковь. сейчас? Обязательно. Обязательно. Вот я увеличиваю огонь. Бросаю сюда морковочку. Это часть из всей моркови. Угу. Так, теперь я закладываю мясо. Лаврушку мы выбрасываем. Она уже свое дело сделала. Понятно. Весь аромат отдала. Угу. А соль, перец, специи? Сейчас все будет. Сейчас будут специи. Видите, совсем немного мяса. Что сейчас происходит? У нас, значит, внизу морковочка и сверху мясо. Так. Да. Сейчас я опять сверху положу морковочку и посыплю всеми специями. Вот у меня есть зира. А порошок сухой. И такой немножечко. Вот у меня зира. Так, у меня есть еще целый зира. Паприка чуть-чуть, чтобы она была красненькая. Понятно. Она будет красная, будет красивая. И еще, если не помешает, как вы думаете, Кориандр. кориандр, да. Давайте я посолю. Да, посолите. Я думаю, что мы не будем особенно экономить соли. Да. Черный И перец, нет? Я посыпала сейчас. И немножечко куркумы. А что происходит с огнем? Там морковка не сгорит? Да, я сейчас сделаю потише и сверху закрою крышку. Сейчас морковку добавлю. Я забрасываю сюда горох. А горох замочен был предварительно? Безусловно, он замочен. Не я его- отварен, только нет, замочен. Нет, он только замочен. Теперь барбарис у нас. Мы закладываем кишмиш. Красота. Окей. Да. Да, щедро. Теперь, что у нас еще? Кориандр. У нас будет ароматный запах плова. Теперь морковь. Морковь. Подайте, пожалуйста. Ну, сверху, наверное, специи. Зира как бы напрашивается на морковку, нет? Обязательно. Трошечка, я, с вашего позволения, добавлю зира. Обязательно. Растереть, он будет ароматный гулять. Так, я думаю, что мы закопаем немножечко чеснок, да? Да. Так, все, а теперь Все воду. заливаем кипятком. А до какого уровня? До уровня моркови? Немножечко так, чтобы оно это... Потому что мы потом еще будем добавлять воду. Ну, понятно. Да. Ну, все понятно. Как Да. бы. А что мы сейчас делаем? Мы сейчас вытаскиваем, Чеснок? Да, чеснок Угу. и будем закладывать рис. Понятно. То есть сейчас выравнивается, наверное, морковка, да? Хотя морковь, в общем-то, она Морковка, еще такая довольно... Она живая. То есть Она- это из-за того, что рис, наверное, долго делается, да, цельный? Да, цельный рис дольше готовится, чем обычный белый рис. Ага, поэтому то есть Закладываем. вы объединяете процессы, я все понял. Да. Как чеснок пахнет, прям прелесть, а? Аромат такой. Напоминает сирканис. Что? А, чеснок, запах. Да. Сейчас солим, да? Да, мы сейчас солим. Паприку я немножко сюда, чтобы она была красная. И куркумы опять. Перец. Сейчас огонь увеличу. Все, будет окей. А потом заложим опять чеснок. Еще много влаги. Вы перемешиваете только верхний слой.
Я вот снизу беру, вот так вот, и переворачиваю. Потому что вот оно здесь сухое, видите? Не надо добавлять воды пока. Понятно. То есть Да. надо ее выпарить. Надо выпарить, да. Мы проделываем вот такие вот дырочки, чтобы оно дышало и испарилась вся влага, что тут есть. Понятно. То есть выпаривается влага. Да, выпаривается влага. Точно. А рис сейчас готов где-то наполовину, я так понимаю, да? Да. Что, ну получается в результате хороший. Вкусный плов получается. Да. Конечно. Вот видите, вот оно. Кипит очень сильно. Так, поставлю чеснок. Пусть варится вместе. Парится. Парится. Окей. Так. Я закрываю другой крышкой. Мы вытаскиваем чеснок. И мы должны перемешать чуть-чуть наш плов. Где, сверху только? Ну, сейчас посмотрим. Ну, там же морковка. Туда Ну, нельзя, да. нельзя туда. Ну, Только верхний слой риса. Ну, понятно. Да. Вот, у нас он доходит уже, отлично. Ну, выглядит красиво. Выглядит красиво, да. Да, кто бы подумал, что это цельный Надеюсь, рис. что и вкусно выглядит. Да, ну да. Да. Странно, я бы никогда не подумал, что это цельный рис. Да? Честно слово, не подумал. Выглядит он замечательно и совсем как не цельный. Или я что-то не понимаю в этой жизни. Ну, почему? Все правильно говорите. Вы все правильно говорите. Посмотрим уровень воды, уровень жидкости. Да нету там никакой жидкости уже. Неужели? По-моему, запаривать можно. Что, есть еще что-то? Посмотрите, вот вы. Ничего нет, все классно. По-моему, уже самый раз надо его ставить. Представьте себе, при закрытой крышке он хорошо томился. Да? Так, мы ставим возвращаем? чеснок, да. А давайте я сейчас просто выкопаю и все, что мы вот так. Опа. Давайте. И Вот здесь здесь. тоже, да. Так? Все, теперь закапываем. Да, да. Горочку. Сейчас я принесу полотенечко. Понятно. Ну, красиво. Да? Все, здорово. Хорошо. Классный плов. Еще немножко должно дозреть. Да. Угу. Ну, тогда сейчас, секунду. Стоп, минуточку. Так. Все. Не пойдет, все? Не, все. Так, Совсем маленький огонь? Или сюда. Может, на поставь. фитилек, я думаю, Вот да. сюда. Так, где? Подождите. Вот так. Не обжигаетесь? Сейчас мы его упакуем. И сколько он сейчас будет стоять? А мы сейчас приступим к трапезе нашей. Пока салатики поедим. Пока чаю попьем. Понятно. Расслабимся немножечко. А, вот так, да? Она будет делать свое дело. Понятно. Кто будет пить водичку? Не знаю, все, наверное. Так, ну что, мы там все процессы, в общем-то, закончили, огонь уже потушен. Я так понимаю, что плов там уже стоит на даме, то есть он запаривается, да? Да. Будем надеяться, что он будет вкусный. Ну, понятно. Если честно, мне уже очень хочется его снять. Потому что он уже там достаточно стоит. Вот как какой-то умный человек сказал, все, выключайте огонь и ставьте ему упревать, почему-то какое-то модное слово в русском языке. Я не знаю, как это так вот упревать, запревать, как-то что-то плохо пахнет. Интересное слово. Да, запариваться, скорее всего, наверное, точнее. Ну, Бог его знает, новый русский язык, может, он 30 лет не живет. Вот, но, тем не менее, вот запахи уже какие-то такие. Мне, честно, уже хочется попробовать. Сейчас принесу. Ну, принесу. Пойдемте снимать его Идемте вместе. снимать. Нет? Идемте снимать вместе. Идемте. Снимаем плов. Посмотрим, что тут получилось. Что тут получилось? По-моему, классно Розовенько. получилось. Вкусно пахнет. Да, я бы сказал, и выглядит очень даже. Да. Так, ну, Так. чеснок вытащим. Сейчас. Чеснок вытащим. Вот сюда, может, его нет? Давайте. Так, это чесночок. Еще секундочку подержите. Да, там есть еще один. Да. Вот он, красавчик. Ой, какой красивый. Я подержу. Я подержу. Вот, Ой, какая красота. красиво. Да. Берите вот так сверху, Сенечка.
Отлично, отлично. Отлично. Какая красота. Да, я бы тоже сказал, что очень, Да. очень даже... Очень. Шикарно. Все, теперь следующий слой. Теперь морковку. Да, морковку с мясом берите. Сверху. О, какая красота. Мясо сочное. Я держу камеру. Ой, какая красота. Берите еще снизу. А где морковка? Побольше морковки кладите. Вот Она я- на самом дне, Сенечка. Да, все хорошо. Да. Давайте положим мяско, а потом мы вернемся Окей, сюда. хорошо. Да? Все хорошо. Еще мяско. Только кладите так, чтобы оно потом не выпало. Держите. Все. Так, все. Чеснок. Давайте. Один чесночок нам. Один чесночок хватит сейчас. Вы хотите два? Да. Пусть будет два. Окей. Ну что, все, кушать? Отлично. Красиво, правда? Очень красиво. Хорошо. На самом деле вы должны мне накладывать, а не я вам. Я? Давайте. Ну что, вы же нет? Кто, чей плов? Мой или ваш? Ваш плов. Вы должны знать, что оба старались. Ладно, оба старались. Так, Конечно. ладно. Я, с вашего позволения, все-таки попробую первый. Безусловно. Так, рис. На самом деле, это первое, что мне очень интересно. Как бы цельный Вообще, рис. когда вот рис выкладываешь на тарелку, и когда он издает звук, это означает, что получилось удачно. Да. Да. И рисинка одна в одном. Ну, действительно, как бы вот рисинка одна в одном. Да. Классный плов. Супер. Замечательно. Очень вкусно. Да. Это в моем вот нежном возрасте развеивать мифы на предмет цельного риса. Ну, как-нибудь попробую, тоже очень вкусно. Рис классный. Ну, я рада, что получилось. Здорово. А мясо? Мясо должно быть тоже очень вкусно, потому что сочное мясо. Мясо не разварилось? Супер мясо. Ну, отлично. Барашки. Класс. Молодая барашка. Ну все, приступаем. Ну, ваш авторский плов просто Спасибо потрясающий. большое. Спасибо вам огромное. Мне тут напомнили, что у нас тут канал про еду. Не так давно начался, но тем не менее, если вам понравилось то, что мы снимаем, то, что мы сделали, подписывайтесь, будет еще много разных пловов, много и не только пловов. Вот вместе с Розой. Спасибо. И не только. Бай. Бай-бай.